Привет, ребят, последний день челленджа. 100 раз, скажу честно, дались так тяжечко, но прикольно. Ребят, девчат, заходите в сообщество мое, там можно делиться и своей информацией. Давайте все вместе подумаем, какой следующий челлендж запустить. Ну так, тоже на недельку, но вы видите, я как бы не миниатюрная девочка, так чтоб смогла. Прыгать, скакать явно не мое. А так давайте все вместе. Пока-пока.